Я вітаю глядачів телеканалу Рада в ефірі. Програма Власний погляд. Про соціологію та вибори ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з Євгеном Копатьком, політологом, соціологом. Я вітаю вас в нашій студії. І власне розпочнемо з останніх соціологічних даних, які оприлюднюють соціологічні кампанії. Хотілося б зрозуміти, наскільки може змінитися ситуація за час, що залишився до виборів. Чи власне можна уже ці соціологічні дані вважати, що вони такими ж які можуть бути результати на виборах? Я полагаю, що. нет, потому что динамика сейчас достаточно серьезная и я могу сказать, что если по партии региона, там большинство специалистов говорит, что эта партия потенциально занимает первое место и у нее в общем-то неплохие шансы это место получить, то здесь интересные события развиваются по поводу второго и третьего места и идет активная борьба сейчас, на мой взгляд, за второе место между Батиевщина и ударом, причем данные, вот я сказал бы, консолидированные различных социологических компаний, которые вы представляли, в том числе и мои коллеги представляли, свидетельствует о том, что сейчас либо с небольшим отрывом лидирует Батьковщина, либо с небольшим отрывом лидирует, лидирует ну, в смысле, опережает батьковщина удар. А как получится, я хочу сказать, что здесь масса вопросов. По той простой причине, что это один электорат. То есть те, которые голосуют за и удар, вот электорат у них похожий. Ну, плюс на Западной Украине еще, в общем-то, имеет потенциал неплохой свободы на сегодняшний день. И поэтому сейчас избирателям, на мой взгляд, достаточно сложно, ну, может быть, определиться, определить, кто для них является фаворитом. Там, в данной ситуации, кому бы они отдали свое предпочтение. Но ну, есть еще э, коммунисты, я думаю, что они спокойно проходят 5-процентный барьер. Вопрос, с каким процентом, как они накатят на финише и какие будут у них ключевые месседжи для того, чтобы они предложили их своим избирателям. Но ну, пока у них компания точечно, именно на свою аудиторию рассчитана, и они, в общем-то, на сегодняшний день имеют неплохой результат. Что касательно Натальи Королевской, Данные, опять-таки, различные социологические компании говорят о том, либо она проходит барьер, либо она немного не дотягивает сейчас до прохождения 5% барьера. Речь идет о том, что если перевести это в абсолютные цифры, при явке, наверное, процентов 60 наших граждан, которые придут на выборы, ну так мы полагаем, 60 плюс, у вас, возможно, будет явка, вот, то наталья Королевской нужно добрать порядка 300-400 тысяч голосов. Вот это, в общем-то, и немного, и не мало одновременно. У Свободы тоже по разным данным, либо нужно опять-таки какое-то количество добрать, чтобы пройти 5-процентный барьер, либо то, что говорят наши коллеги, возможно, они на самом, по самому краю проходят именно и заходят в парламент. Ну вот, пожалуй, такая сейчас расстановка сил. По явке, я вам уже говорил, что наши коллеги склоняются к тому, что, скорее всего, возможно, эта явка будет более 60%, но это во многом зависит от того, как будет финиш кампании. Будет это конфликтно, будет это какой-то драйв политический, то есть вот здесь можно смотреть. Ну, а что может добавить, эта самая явка, увеличить эту явку? Это какая-то интрига на выборах, какие-то скандальные? Вы ситуации? знаете, что добавить? Что добавить? Самое Вы идти знаете, голосувати? на скандалах далеко не выйдешь. понимаете? Вот вы даже видите, вы наблюдаете за политическим процессом, вы отслеживаете это, вы понимаете, негатива и так хватает Наше в нашей общественной жизни, в политической борьбе. Я думаю, что скорее всего запрос есть на конструктив, запрос есть на то, чтобы предложить какую-то альтернативу, предположим, если эта оппозиция, она должна предложить власти, власть должна доказать, что она получила какие-то ну, свои показать достижения. Вот. Я думаю, что, скорее всего, здесь на этом поле будет борьба. Но, безусловно, не исключаю конфликт внутри среды, потому что, понимаете, помимо того, что мы говорим по списку, это только половина парламента, а вторая половина это все-таки 225 мажоритарных округов. Здесь интрига, на мой взгляд, еще более серьезные. Есть округа, безусловно, где уже определились фавориты, но достаточно много округов в центральной Украине, прежде всего, даже на западе Украины, там, где столкнулись представители, в общем-то, ну, образно говоря, которые представляют оппозицию. Там есть достаточно такие много вопросов относительно того, кто будет потенциальным фаворитом. Но еще один момент, наверное, для вас будет он любопытен и для Зрителей тоже. Мы вот совершенно недавно проводили исследование касающиеся того, определились ли люди в своем выборе. Уже около 70% людей, которые будут голосовать, которые собираются идти голосовать, они уже определились со своим выбором. Это уже много. И еще предусхищаю один вопрос, что э, многие там... Эксперты говорят о том, что много людей будет определяться на избирательном участке. Скажу, хочу опровергнуть сразу, потому что вот сейчас, по данным вот буквально на 10 октября, речь идет о том, что заявили, что определяться будут на избирательном участке или ближе к этому времени чуть более 3%. Власне, експерти, соціологи говорять, що власне чим ближче до виборів, тим з'являється менше людей. Тих хто визначилися, з'являється запитання, з чим це може бути пов'язано, і як себе можуть повести ті люди, які не визначились, на чию користь можуть бути перерозподілитися їхні ви знаєте, голоси. Ви знаєте, як правило, на фаворитів. Як правило, на фаворитів. Тому така задержка між ідео між батьківщиною і ударом, тому що вот це часть електората, которая вот именно буде в этом полі голосувати. Ні, я не сказав, що це опозиційне Это касательно и явки на Юго-Востоке. То есть, если по лету мы говорили, явка ну, потенциальная отставала на Юго-Востоке от Запада, сейчас практически это сравнялось. То есть, мы выходим на показатели ну, конца 9-го, начала 10-го года, когда, в принципе, и Юго-Восток, и Запад уже э, определились, и цены в том числе. То есть, и готовность голосовать сейчас примерно паритетно. Там небольшой разрыв есть, но еще есть динамика порядка двух с половиной недель. Поэтому много событий уже может произойти, и не все мы, как социологи, можем зафиксировать. Цю динаміку це теж нужно понимать, тому що для проведення соціологічної исследования нужно время. А за это время происходит уже багато событий. Власне, чи не найбільшою інтригою цієї виборчої кампанії виявився саме удар? Власне, ніхто не розраховує, що він зможе поборотися і зайняти принаймні навіть лідируючі позиції, вийти в другими в саме протягом кампанії. Вы я, знаете, я... Я ну, разраховывала роз, да. вас, но такого можно было ожидать а, на початку выборчей кампании, а э, до старта? Вы знаете, наверное, до старта, наверное, мало о чем можно, можно говорить, о чем угодно, хоть космонавт. кучку прийти... давали а, до третьего, четвертого места на Биши, э, наверное, на третье не Ну, э, Скажем так, давайте так, не давали, можно было рассчитывать, да, ему. Но я вам хочу сказать, многие эксперты, мы в том числе говорили, что интрига есть как раз в этой политической силе. Почему? Потому что она не имеет никакого... Столь... потенциал бачили? Да, потенциал, безусловно, был, потому что это некие отложенные ожидания. Как я себе придумал такой вот, э, тезис, что это некие ожидания на потенциально на третью политическую силу. То есть те люди, которые вот вроде как есть некий оппозиционный флер, но вроде как и не совсем оппозиционные. То есть от, от Кличко зависит сейчас очень много, какие месседжи ключевые они дадут на э, финише избирательной кампании. Насколько возможен или невозможен конфликт внутри оппозиционного лагеря. Но Кличко, по большому счету, у него поле шире. У него поле шире. И в данном случае ожидания были, многие эксперты говорили, говорили еще летом, что потенциал достаточно высокий. То есть на самом деле э, тенденция была. Но во многом его успех зависит от того, э, что происходит в Батьковщине сейчас. Вы понимаете, вот как парадокс, вот такая вот ситуация, это мое, мое субъективное мнение, но вот в этом поле, наверное, э, в некоторых случаях если хотите, неконкретность оппозиции, возвращала голоса кличку. И много-много таких вопросов, которые... Нас больше ожидали обсуждения. и от Королевской партии украина вперед» и от Свободы, ожидали, что они все-таки давали им проходный вариант. Безусловно. Почему утратили они рейтинги? Что, да. что произошло? Завдяки чему это... Ну, вы знаете, ]ся? Королевская раньше начала кампанию, они практически, вот как бы по данным опять-таки на лето, проходили практически 5% в горе, потенциально проходили, скажем так. Но сейчас начали тяжеловесы активно борьбу то есть на политическом э, простран, политическом пространстве вот информационном появилась больше более мощная политическая реклама в частности регионала они позже начали кампанию, но она у них достаточно мощная и системная скажем так. А сейчас я считаю, что никому еще дверь не закрыта в парламент. Вот эти шесть политических сил, о которых мы с вами сегодня говорили, потенциально могут пройти все. Если говорить о свободе, то там ситуация интереснее. То есть, а, свобода в конце 2010 года на местных выборах получила большинство в городских областных советах трех областей, скажем так. Вот. Но там есть еще один нюанс. Дело в том, что уже к лету... Кличко опередил, уже не к лету, в середине лета Кличко уже опережал там, вот именно на Западной Украине, по партийным спискам опережал свободу. Это связано, наверное, во многом это как бы свободе решать, почему было им как бы давать объяснение. Там. Ну и, наверное, связано больше с тем, что, наверное, произошло некоторый откат, потому что они все-таки представлены в местной власти. Наверное, у тех людей, которые им отдали свои голоса, да, сохранился потенциал свободы, но он несколько просел. И к концу лета Кличко вышел на второе место по Западной Украине. У них больше региональное электоральное поле, напевно, а... також где-то свои Ну, вы знаете, конечно, они зашли очень мощно на поле Западной и Центральная Украины. Я скажу, что у Кличко очень мощный потенциал в центральной Украине. Возможно, даже где-то на юго-востоке Украины проявляться будет их как бы, позиции, да? вот, их политический проект. Но по поводу свободы, скорее всего, это борьба аргументов, борьба ожиданий. Борьба, может, скатить и если образов. Потому что, понимаете, все-таки здесь есть масса вопросов, которые избиратель хочет, на которые он должен получить ответы. И пока, скажем, это больше Ожидания от партии Удар ⁇ это не сколько там серьезный контент, сколько ожидания от персоны. Достаточно яркий, достаточно серйозної, достаточно знаковий. Ну і в принципі относительно грамотна избирательная кампанія. Якщо говорити про ті порушення, які відбуваються виборчого законодавства, власне вони якимось чином впливають на соціологію і ставлення людей до тих чи інших політичних сил, чи ці порушення в рамках цих інших кампаній, тобто нічого особливого і жодного впливу на, соціологі на соціологію вони не мають. Знаті кожний вибор, і ті люди, які участвують в процесі, експерти кошмарять. Я вам так скажу, кошмарять людей, що вибори кожне буде страшно. нечестная, страшно неправильная и так далее. Но Практика 6, 7 и десятого года показывают, что, как правило, после выборов люди еще говорили вот при ответе на вопрос, были ли нарушения. Вот, допустим, по десятому году, после второго тура, только 3,8% респондентов сказали, что видели нарушения. из этих 3,8 респондентов видели или знают о них. Это отсутствие в списках себя или кого-либо. Это нарушение, ну, скажем, ошибка в адресах, ошибка в фамилиях. То есть, в принципе, сейчас я хотел бы сказать, что на сегодняшний день крайне важно, чтобы выборы прошли честно. В этом заинтересованы. власть і на заінтересована позиція, тому що якщо ми этот екзамен внутрішній для себя для своїх граждан не пройдемо, то у нас, в общем-то, ми можемо ожидати серйозної політичні кризи. Нінішня економічна ситуація то для нас очень плохо. Давайте продовжимо нашу розмову із запитання наших глядачів, які телефонували до цієї теми. Будь ласка, Алло, доброго дня. Оце президент заявив про те, що будуть реагувати на порушення виборчого законодавства, але до цього часу ми бачимо, що дуже багато є. Порушення, але жодної реакції правоохоронців чи інших відповідальних органів немає, от чому така ситуація взагалі, чи це дійсно контролюється, чи це просто для того, щоб відвести увагу від цього процесу? Ну спасибо большое за вопрос. Могу сказати, що реакція є. во вопірах, а общественних організацій. Это первое. Второе, журналисты реагируют на это. Но, насколько я понимаю, речь идет в основном о под... То, что касательно, там, ну, условно говоря, такое традиционное слово, как у нас, как гречка, да? Ну, образное. Это. И вот реакция идет именно на эти события. Но, наверное, они имеют место быть. Но за этим процессом очень активно, вот давайте так, следят конкуренты, Следят общественные организации, следят журналисты. Ну, в частности, вот комитет избирателей. Александр Черненко довольно часто выступает и говорит по поводу того, что есть такие такие нарушения. Если бы они носили тотальный характер, да, они есть безусловно, очевидно. Но я не думаю, что в масштабах страны сейчас это актуально. Потому что вот давайте так приведем конкретный пример. Э, на одном из мажоритарных округов, любой возьмите по Украине, работают, наверное, три или четыре ресурсных кандидата, у которых есть возможности, команды, возможность наблюдать. Ну, есть такое взаимопогашение, скажем так, потому что э, люди борются за победу, и я думаю, что они очень следят. Это первое. А второе уже это общественная организация журналистов. Я думаю, что пока ситуация не критична, вот, и на мой взгляд, если выборы пройдут, я подчеркиваю еще, выборы нужны и власти, и оппозиции, чтобы они честно прошли по белому, без, без никаких нарушений. Причем это не для Запада экзамен, это прежде всего наш внутренний экзамен для нашей страны, возможности преодолеть вот, Кризис поміняти парламент, завести в парламент нових людей і таким образом вже розбиратися внутрі парламента, що задавати уже какую-то там іншу конфігурацію, якісь інші можливості іскати. і про специфіку отримання соціологічних даних, власне, зараз експерти відзначають, що соціології, проводити соціологію зараз складніше, оскільки більше громадян закриваються, не не кажуть правду або взагалі відмовляються працювати з соціологами. І якщо говорити про соціологічні війни, про соціологічні дані чи чи можна. Можна вважати, що ближче до виборів вони будуть більш жорсткішими, більш активнішими, більш агресивнішими. І власне, чи прогнозуєте ви? Ви в принципі заявляєте, закликаєте соціологів не проводити соціологічних війн. Вони да, безусловно. Вони, вони, вони можуть взагалі такі війни відбутися і в які в якому форматі вони? Ну можуть давайте відбулись? так. Во-первых, Во соціологія це інструмент, який допомагає кандидатам, партіям, політичним проектам приймати управління рішення. Не нужно привели ті возможності. Второе, социологические войны невыгодно никому. Потому что если вы говорите, вот мы создаем такую атмосферу вокруг, что социологи все куплены, все проданы, все работают ангажированно, тогда как люди будут получать информацию, касающуюся даже внутренней закрытой то, что мы делаем в социологии. да, это первый аргумент, который говорит о том, что социологические войны это не самое лучшее решение. И, как правило, оно на ключевые компании в нашей стране, в общем-то, тренды везде одинаковые. Давайте так. И КМИС, и Разумков, и мы даем данные примерно паритетные. Там есть в зависимости от того, что от всех или от тех, кто проголосует, там есть методика, но разрыв, как правило, первое, второе, второе, третье место, то есть каких-то особых, ну как бы нареканий пока нет. Это второй аргумент, третий вы понимаете, когда мы говорим о социологических войнах не нужно преувеличивать возможности компаний, которых мы называем условно говоря однодневки, которые дают результаты, которые потом обсуждают э -э, журналисты, политики. но вы знаете э -э, это уже не впервые делалось как правило 5-7 компаний всегда публикуют какие-то данные, которые э -э, там, ну, дают результаты удивительные скажем в некоторых случаях. но я вам скажу так всегда нужно сравнивать данные разных компаний и смотреть, где выходит. Потому что иногда, если, допустим, кому-то если так говорят, что социологи вроде бы э, дают какой-то завышенный результат, это все покажут выборы, первое. А второе, это по большому счету дискредитация тех проектов, для которых они работают, понимаете. Но если Я такой пример помню в 2009 году, когда вот касательно Виктора Андреевича Ющенко, там, ну, там 4-5 компаний, я помню до сих пор, это 3-1, 3-6, 2-9 отдавали, ну и одна компания там дала 7-2. Ну и что, оно помогло каким-то образом? Нет, не помогло. Я подчеркиваю, социологи могут ошибаться. Э, может быть, действительно, закрываться Люди могут, потому что люди больше всего устали. Они не боятся отвечать. На самом деле люди не боятся отвечать на вопросы: как на Западе, так и на Востоке. Но просто, когда этого много, люди устают. Такой момент есть. Но это касается и тех, и других, и третьих. И голоса, по большому счету, не и распределяются, как правило, тоже между фаворитами. Понимаете? И вот поэтому здесь. Время покажет. Пока тенденцию мы будем считать, угадали. Но самое главное на сегодняшний день, это результаты выборов. Мы только инструмент, который помогает показать динамику. Тем более, что война уже закончится. С воскресенья уже данные социологических исследований печатать нельзя. результаты покажут да, час и да. сами выборы. Дякую вам за участие в нашей программе. Глядачам нагадую, что гостем программы «Властный погляд» был Евген Євг... Копатько, социолог. Дякую всем за увагу, за то, что залишаетесь парламентским. Дивите нас, если хотите больше знать про Украину, свет и украинскую политику, что мы делаем? делаем политику,